сказали, что какая-то авария произошла. Я так думаю, что на кого-то сбили, как обычно. Сегодня мы не едем, сказали только через час, возможно, пойдет. Это та электричка, которая сейчас стоит, она забита просто битком, и все люди не могут просто уехать. Думаю, что сегодня никто работать не будет. Короче, что-то сегодня ничего не лежит. Вообще нереально. Просто народ кишит. Просто нереально. А что там? Девочки,